в мае месяце 2014 года от российской пропаганды я вошел в банк формирования ПЛНР города Десичанска. Я выполнял функцию водителя, подвозил его посты, воду, продукты питания, развозил по, когда я узнал, что это не мое, в начале июля месяца я ушел от них. Я уехал на Зовское море. По приходу в ВСУ, в город, я скрывался правоохранителей правоохранительных органов, боясь за свои содействия. В 2016 году я услышал, что есть такая программа «Тебя ждут дома». Я восполнился, обратился к Уральскому Следователи высушили меня. Сказали, что ты сможешь попасть под эту программу. Ко мне относились с уважением. Высушили. Я просто хочу сказать, ребята, подумайте, думайте, что ваши дома, дети, матери, их не слезы, ничем не заменить. Они просто устали даже уже. Попробуйте попасть в эту программу. Тебя ждут дома. Про те, що є можливість звільнитися від кримінальної відповідальності, якщо повідомити про це. Звідки вам повідомить? По показують, по показує, по інтернету. Звільнити від кримінальної відповідальності. За не неозвученную, предварительную частью второй статьи 260-го Криминального кодекса Украины написали частью 6 шестой статьи 260-го Криминального кодекса Украины? Ну, вы обрадовались. Вы обрадовались, да, я обрадовался, конечно. Обрадовались, конечно. Вы не хотели, чтобы вот туда... Конечно, нет заботы, двое детей. На руках. Что бы вы хотели сказать тем людям, которые еще там находятся? ждут дома. Родные. Семьи ждут дома. семьи дома ждут.